Я знаю Юру с тех далеких 80-х, когда мы все начинали, когда еще были почти еще пацанами. И уже тогда у него эти образы уже были. Он делал уже тогда, писал картины. И вот эти обнаженные, это этой вот у нас библейские темы работы были. были Тюрморт, и было все, он, он писал все. И вот эти образы, они с ним кочуют по всем вот этим жизненным его коллизиям. Всегда с ним и всегда он с ними. Вот, вот на этом протяжении времени постоянно, видимо так, оно там же творится в тайне в мастерской, шлифовалось все время мастерство. Шлифовалось, шлифовалось, как, как бриллиант, как алмаз. Из алмаза получался бриллиант. И вот сейчас, мне кажется, уже настолько это все совершенно, настолько все здорово, настолько все выверено и в цвете, и в рисунке. И особенно, что всегда у художников ценится композиция. Композиция своя, собственная, не подражательная никому, ничему. Он все это нашел сам и все это нам принес и показал. Очень все здорово, все великолепно. Это художник, в наше вот сейчас время это художник европейского уровня может даже мирового потому что я не боюсь этого слова потому что действительно все изобретено из души изнутри из моза из себя и действительно очень большой он пахарь потому что предыдущая выставка была недавно а здесь на этой выставке уже очень много новых работ почти все новые и вот эти образы которые каждой картине подходишь они влияют. влияет тут, тут много этих очень много вот художника такого уровня можно выставлять одну работу одну делать выставку одной работы которая бы столько же людей бы пришло, столько же зрителей столько же художников и смотрели так же бы одну работу как и всю выставку потому что здесь настолько все перенасыщено этими всем перенасыщено. И это, это ощущаю. Я думаю, все это ощущают. Насколько это мощно и насколько это пульсирует вот так и влияет. Вот это наш Юра такой. Юра, очень радует своей, своей выставкой. Радует наполненностью всего того, что он пытается принести до нас в своих работах. Во-первых, мне бы хотелось, чтобы просто все обратили внимание, что каждый сантиметр холста, каждый сантиметр холста работает. Юра, он, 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 он декоративный факультет, да? Но в его работах столько живописи, и вот соединение, вот, вот это на грани в работах, вот он применяет бронзу, он применяет еще что-то. И это настолько интересно, это настолько интересно смотреть, ну хорошо. Мы говорим сейчас о технической стороне. Вот я на этой выставке увидела совершенно новый образ, который он разрабатывает. Вот новый образ женщины. Вот здесь появляется какая-то... Он одевает в какую-то ауру, это одевает в какой-то интересный такой, такой вот... Какое-то пространство. Вы знаете, и вот и там такая чистая линия. Меня всегда поражало, как он рисует, и насколько это точно. Вот насколько точно это рисование. Знаете, я так думаю, я немножко отдалюсь и вот скажу, что у не непростой путь в искусстве. У него получился большой перерыв. У него получились какие-то вот перерыв в выставочной деятельности, но не в деятельности с работой. Работа у него была это всегда. И вот сейчас вот эта вот э, такая могутность, да, можно так сказать, с которой он э, работает, выставляется, делает. Знаете, еще вот мне хотелось бы такое, таким поделиться. Очень часто вот эти периферийные, вот периферийные города, очень часто возникают такие ложные куниры, которые вот, как говорится, впереди планеты. Но такая живость, вот такой, такая работа, безусловно, она вот эту ложность разобьет и будет обязательно признана не только во всей Украине, но и в Николаеве тоже. Во всей Украине она уже признана. <звіг> так, так давно ми з у мене і так багато творів різних періодів я знаю за ці більше 30 років. Хочу сказати, що він як легендарний міфічний протей, він постійно мінявся і міняється від перших графічних. Робіт більше для оформлення книжкової графіки до перших живописних робіт. Але він, кажуть емігрував із радянської епохи, в епоху Древньої Лади, в епоху сучасної Європи. Я не бачу його, здається, практично. Менше Юрій Цезарь завойовував Галію, як я шукав Юрія Гуменного. Той Юрій Гуменний назавжди відійшов у нашу молоду епоху. До нас прийшов великий суворий майстер. Я вже на перше, радію і дивуюся, і не можу розгадати його код Юрія Гуменного. Мені, звичайно, припав до серця, і дуже мене зрушив притих про Андрія. Там є і елементи, звичайно, іконографії, і модерний, навіть постмодерний дискурс. Але справді це ми бачимо, художник живий, і бачимо, як його колега майстер не просто а повертає з далеких берегів, а їде до нас живих. И все мы сегодня говорим Юрию Гуменному, Юрию Степановичу, маэстро, браво, браво, браво.